Здравствуйте, я Галя Карен. Рада вас снова приветствовать на своем канале, посвященном истории искусства. И тема сегодняшней лекции – светская львица, загадочная личность, яркий представитель стиля ар-деко Тамара де Лемпицко. Прекрасная Тамара, миллионерша, женщина-загадка, женщина-художник, которая смогла стать известной еще при жизни, что было крайне редко для женщин-художниц конца 19-го, начала 20 века. Женщины в ту пору только начинали выходить в свет и реализовывать себя в профессии, будь то политика, преподавание в университете, кино, театр или искусство. Self-made woman. Лемпицко сделала себя сама, проявив недюжинную силу воли и талант. Она очень много времени уделяла своему имиджу. Для этого она устанавливала полезные связи как с мужчинами, так и с женщинами. Тамара творила в эпоху джаза и ар-деко, когда женщина была уже раскрепощена. Она могла шокировать высший свет своим поведением, но также была вхожа в высший свет Америки и Европы. За время своей творческой карьеры Тамара де Лемпицко придерживалась одного стиля – стиля ар-деко в портретной живописи. Она писала изящные портреты аристократов и состоятельных людей и стилизованные картины с обнаженной натурой. Также в этом стиле 10% она писала натюрморты. Однажды она попробовала поменять свое направление, но ее попытки не увенчались успехом, и она вернулась к прежнему. Тамара является ярчайшим представителем стиля ар-деко в живописи, потому что обладает своим собственным тонким, неповторимым художественным стилем. Стиль ар-деко возник во Франции в начале 20-го столетия. Свой расцвет он получил между годами 1925 и 1935. Свое название стиль ар-деко получил на международной выставке в Париже 1925 года. После лет лишений, связанных с Первой мировой войной, людям хотелось чего-то яркого, красивого, беззаботного. И таким подарком стал стиль ар-деко. Для него характерна геометричность, изломанность, симметричность форм, уход от реальности, этнические мотивы. Кстати, стиль возник из сочетания кубизма и экспрессионизма и различных этнических направлений, таких как восточный, африканский и многие другие. Ярчайшими представителями стиля ар-деко были Тамара де Лемпицко, Кассандр и Эрте. Стиль Тамары де Лемпицко – это статные фигуры, четко очерченные формы лица и геометрия, монументальные формы, немного тяжелый обжигающий взгляд из-под бровей, мягкие цветовые сочетания. С одной стороны яркие, с другой стороны очень мягкие, красивые, прописанные складки на одежде. В целом ее стиль можно охарактеризовать как мягкий кубизм. Кубизм – это стиль в живописи в начале 20 века. Более подробно об этом стиле я рассказываю в своем ролике, посвященном Пабло Пикассо, родоначальнике этого стиля. Переходите по ссылке. Что же такое мягкий кубизм Тамары де Лемпицко? Обо всем по порядку. Время и место рождения художницы покрыто мистической тайной. То ли 16 мая 1894 года, то ли 1898 год, то ли Варшава, то ли Москва. Вообще Тамара всю жизнь запутывала факты своей биографии. Ее настоящее имя Мария. Когда Марии было 10 лет, она практически написала свой первый портрет. Ее мать заказала портрет известному художнику, но Марии он не понравился. Тогда она поставила свою сестру, заставила ее позировать, взяла пастель и заново нарисовала портрет. В Петербурге Мария начинает выходить в свет и встречает своего первого мужа Тадеуша Лемпицко, завидного жениха и состоятельного банкира. И так она получает свою звучную фамилию – Лемпицко. Но счастье молодых длилось недолго. Наступил 1917 год, год революции в России. Тадеуша арестовали, Тамара с трудом вызволила мужа, и семья эмигрировала в Париж. В Париже Тамаре пришлось взять ответственность за семью на себя. В это время в семье уже был ребенок, дочь Мария Кристина.
Тадеуш впал в депрессию и не смог обеспечивать семью. Тамара начала писать картины. Это сделать посоветовала ей сестра. И Тамара вспомнила, что она хорошо писала картины в юности и обучалась в Императорской академии художеств. В это время она встретила своего основного наставника Андре Лотто, кубиста, писавшего мягкие пейзажи. Вот откуда этот мягкий кубизм в стиле Тамары. Она очень хорошо усвоила его уроки. До этого времени она искала свой стиль. Но, познакомившись с Лотто, она нашла свой стиль, который мы видим и сейчас. И это мы видим, начиная с картины «Поцелуй» 1922 года. На стиль Тамары де Лимпицко оказал важное влияние французский художник-академист начала XIX века Жан-Доминик Энгер. Он был выдающимся академистом, который следовал формам классического искусства и считал эпоху Возрождения самой значимой, поэтому он стремился вернуть картинам былую красоту эпохи Возрождения. Также на стиль Тамары де Лимпицко оказали важное влияние художники эпохи Возрождения, например, Сандро Боттичелли. Это выражается в расположении фигур, которые пишет Лимпицко. Для нее характерно смелое использование композиции. Она могла расположить фигуру или лицо фрагментарно, не помещая полностью в холст. И это смотрелось красиво и гармонично. Первыми картинами Лимпицко были натюрморты, портреты ее дочери Кизеты, как ласково называли дома, Марию Кристину, и соседки. Впервые она выставлялась в 1922 году на осеннем салоне в Париже. Ее прорыв как художница произошел в 1925 году. В это время в Париже проходила международная выставка, которая и дала название стилю ар-деко. Ее картины выставлялись в двух крупнейших салонах выставки – салон Тюильри и салон женщин-художников. Ее живопись обратила на себя внимание модного американского журнала Harper's Bazaar и других модных журналов. К ней пришла известность. Тамара де Лимпицко смогла обратить на себя внимание арт-рынка, заняла в нем свою нишу, стала известной и начала хорошо продаваться. И моментально из никому неизвестной мигрантки она превратилась в светскую львицу, эксцентричную даму с хорошими манерами и нужными связями. Так, по крайней мере, она себя позиционировала. Например, в 1925 году состоялась ее персональная выставка в Милане, организованная для нее графом Кастельбарко. Для этой выставки она написала 28 новых картин за 6 месяцев. В 20-х годах к Лимпицко пришел успех. К 30 годам она зарабатывает свой первый миллион. В 1927 году она удостаивается своей первой важной награды. Первая премия на международной выставке изящных искусств в Бордо во Франции за картину «Кизета на балконе». Еще один портрет Кизеты, где она участвует в первом причастии, получает бронзовую медаль в Познане в 1929 году. В 1928 году Лимпицко разводится со своим мужем Тадеушем Лимпицко. Среди ее работ незаконченный портрет бывшего мужа. В этом же году она знакомится с австро-венгерским бароном Раулем Куфнером, ценителем и коллекционером искусства. Куфнер заказал у Лимпицко портрет своей девушки, танцовщицы Наны де Эррера. После того, как Лимпицко нарисовала портрет Эрреры, на отношениях Наны и барона можно было поставить крест. Дело в том, что она написала танцовщицу в непристойной позе в картине «Группа из 4 обнаженных». Лимпицко сама становится подругой барона и в 1933 году после смерти жены барона выходит за него замуж. Это был очень счастливый брак. Барон боготворил и уважал талант своей жены. В этот период Лимпицко пишет портреты известных и влиятельных людей и царственных особ. Среди них портрет великого князя Гавриила, князя Аристофа, герцогини де Лассаль. Также она пишет портреты подруг и знакомых. Не забывает Тамара и о себе. В 1929 году она пишет автопортрет Тамары в зеленом Бугатти. На ней она изображена холодной, неприступной, богатой красавицей. Здесь она изобразила себя в кожаном шлеме, в перчатках и серым шарфом. Это первое изображение женщины за рулем. Оно попадает на обложку модного немецкого издания «Дидаме». Известными знаковыми работами также являются прекрасная Рафаэла и девушка в зеленом. В это время перед Тамарой открыты двери ведущих галерей Парижа. Она водит дружбу с именитыми художниками, такими как Пабло Пикассо. Клиенты стоят в очередь за ее портретами.
Она богата и знаменита, и пик ее творческой карьеры приходится на 30-е годы. В 30-е годы Лемпицка обеспокоена поднимающим голову нацизмом в Европе и решает перебраться с семьей в США. Первый раз она побывала там в 1929 году, чтобы написать портрет невесты американского нефтяника Руфуса Буша и также организовать выставку своих работ в музее Карнеги в Питтсбурге. Выставка прошла успешно. Несмотря на Великую депрессию в Америке 30-х годов и сложное время, она получала заказы, музеи покупали ее картины, и также модные журналы публиковали ее картины на обложках своих изданий. Окончательно Лемпицка вместе с супругом перебираются в США после начала Второй мировой войны зимой 1939 года. Сначала они поселяются в Лос-Анджелесе, потом перебираются в Нью-Йорк. Галереи по-прежнему выставляют работы Лемпицкой, но они не имеют уже такого успеха, на который она надеялась. После военные годы она продолжает вести яркую светскую жизнь, но портретов, которые заказывают ей светские персонажи, становится все меньше и меньше. Ее стиль ар-деко считается устаревшим. В моду входит послевоенный модернизм и абстрактное искусство. Искусство, которое не пытается повторить окружающую действительность. Искусство, когда все формы схематичны и упрощены. Художница начала пробовать новые стили, писать натюрморты. Начиная с 1960 года она начала писать картины в абстрактном стиле, начала писать картины, используя мастихин вместо ровных мазков кистью. Но поиски нового стиля не привели ее к успеху, и она вернулась к старому стилю. Еще один пик интереса к Тамаре де Лемпицкой произошел в конце 60-х годов. В 1972 году прошла ретроспектива ее работ в Парижской Люксембургской галерее и получила положительные отзывы. После смерти художницы ее работы стали покупаться и продаваться, снова возродился интерес к ар-деко. В конце жизни в США Лемпицка переехала в Мексику, где умерла тихо и спокойно в возрасте 82 лет 18 марта 1980 года. Ар-деко всегда будет привлекать поклонников своей яркостью, необычностью, своей глубиной. И Тамара де Лемпицкая является яркой звездой на небосклоне этого стиля. Мне было интересно изучать ее биографию. Особенно ценно то, что это художница, которая всю свою жизнь придерживалась одного стиля. Всю свою жизнь она была верна одному направлению. Если вы хотите узнать больше о других художниках, переходите, пожалуйста, на мою страницу. И буду рада, если вы поставите лайк этому видео, оставите комментарий и подпишитесь на мой канал. С вами была я, Галя Карен. До новых встреч!